Встреча членов Общественной палаты с руководством администрации и активом Галского района началась совместной фотографией перед районным домом культуры. Гал имеет очень серьезный как аграрный, так и туристический потенциал. Но есть и другая сторона, которая мешает развиваться в эти направления. Очень много молодых людей уезжает из района, город и села пустеют, что, несомненно, плохо сказывается на демографической ситуации Галского района. А человеческий ресурс – главный фактор развития, отметил член Общественной палаты Давид Пилья. Гальский район в то время давал около 30% объема экономики Абхазии. Да. Вы представляете, 30% это какой большой объем. Так что в этом плане в будущем Галия она имеет очень серьезный потенциал. В Галии, конечно, всегда были замечательные труженики, но мы видим и другую сторону этого района. Мы с сожалением об этом говорим. Я знаю, что население города не так, то есть города, района не так бурно растет. Более того, очень много молодых людей отсюда уезжают. А я хочу поблагодарить руководство Галского района Константина Эдуардовича Пилья, который принял нас так, в таком составе, актив Гальского района здесь. Гальский район был житницей Абхазии, самодостаточный район. И я думаю, что в перспективе вот все это восстановится, вместе все мы будем строить наше молодое абхазское государство. Нам нужно делать все, сказал глава Галского района Константин Пилья, чтобы хотя бы у молодежи была перспектива получить документы, учитывая, что отток, особенно молодых людей, происходит постоянно. Ежегодно около 250 учащихся, которые заканчивают школы, уезжают учиться в Грузию. Не больше 5, благодаря усилиям Россотрудничества, поступают в российские вузы. И максимум человек 10 в Абхазский государственный университет. Гальский район не молодеет, а стареет, когда родители понимают, когда ребенок видит, что им в этой стране, на родине нет никаких перспектив, конечно, человек будет уезжать и искать лучшей жизни, где он будет легализован, где он чувствует себя гражданином. Нам нужно делать все, хотя бы начать с того, чтобы дети, рожденные в Республике Абхазия, тут рожденные в роддоме, прошедшие детский сад, дошкольное образование, окончившие школу, чтобы у них была перспектива пойти в армию, служить и быть полноценными гражданами. Это эта основная проблема. Если эту проблему не решим, людей, честно говоря, опускаются, как-то в энтузиазме, поддерживая друг друга, обещая, помогая друг другу, что завтрашний день будет меняться и будет по-другому, люди надеются и верят. Но все равно отток происходит, и мы должны делать все возможное, чтобы население оставалось, чтобы развивалось. Очень много вопросов прозвучало из зала. К примеру, житель города Гал Роберт Гацерелья попросил упростить процедуру выдачи паспорта, где в строке «национальность» записано «мигрел». На вопрос Гацерелья члены Общественной палаты ответили, что никаких законных препятствий на это нет. Но получить такой паспорт имеет право только гражданин Республики Абхазия. На самом деле гражданин Республики Абхазия сегодня может спокойно пойти в ЗАГС, написать заявление, называется «осознанное желание», и написать там, что хочет, чтобы в паспорте он был мигрелом. Никаких законных препятствий по этому вопросу нет. Другое дело гражданство. Только гражданин Республики Абхазия может вступить, написать национальность мигрела. Главные вопросы, с которыми обращались жители района к членам Общественной палаты, это документация и сроки ее выдачи. Есть случаи, когда люди 6, а то и 8 месяцев остаются без вида на жительство, отмечали обеспокоенные участники встречи. Я отлично держала вот такое время, горячее время начал готовить. А сейчас говорят, как будто мы вообще рабы, как будто мы не народ. Дети 16 лет говорят, что дети на руках имеют аттестат, что закончили абхазская школа здесь. Говорят, что ты, это не хватит. Как 16 лет, сейчас был, когда пошел в школу, и 10 лет закончил 16 лет, и дети говорят, что еще не хватило. Если без родителя выросло, это дети, что родителей не хватит, здесь прописка. Не знаю, что, как, по-русски хорошо, не знаю, извините, душа болит.
Как подчеркнул Константин Пилия, вопрос легальности для жителей Галского района регулируется постоянно. Но решение Общественной палаты носит лишь рекомендательный характер, и она неправомочна принимать решения о выдаче документов, как и администрация района. Мнения и проблемы подавляющего большинства гальцев известны, и работа в этом направлении продолжается. Существует также комиссия по гражданству, и в отдельных случаях эти вопросы решаются, сказал глава района. В основном это все вопрос легальности нахождения, вопрос ощущения себя живущим на родине, вопрос перспективы. И все это связано в основном. Мы не говорим паспорт. Мы даже слово паспорт не говорим. Коллеги сразу на это больно реагируют. Неважно, кто как говорит, вы хотя бы идем от документации, чтобы хотя бы иметь хоть таком, как вида на жительство. Паспорт понимаем, где-то противоречит грузинскому гражданству, у нас это все понимается. Но бывают такие случаи, когда даже на эти шаги надо идти по особым случаям. Существует комиссия по гражданству, и на особых случаях эти вопросы тоже рассматриваются. Много историй и примеров, связанных с отсутствием документов, привели жителей района. Многие не могут выехать или приехать, чтобы попасть на оплакивание своих родственников, живущих в соседних странах, продолжить учебу, найти работу, получить пенсии, соответственно, вовремя оплатить налоги. Мы коренные жители, мы местные, мы, кто сейчас в настоящее время Галский район проживает, они настоящие патриоты. Я могу это откровенно говорить. Настоящие патриоты. Мы не заслужили, что в карман лежал, наши карман лежало видно жительство. Мы не временные жители. Наши предки в веках жили здесь и продолжали не здесь жить. Сотрудники паспортной службы, в свою очередь, напоминают, что закон запрещает выдавать гражданство Абхазии гражданам Грузии, и статус иностранных граждан, постоянно проживающих в стране, также определен законами Республики Абхазия. Председатель районного собрания Беслан Кантари отметил, что единственный выход из создавшейся ситуации – это умение решать все вопросы сообща. Только многоуровневый комплексный подход может изменить что-то в этом направлении. Если мы все вместе не решим сегодня проблемы, которые существуют в нашем районе, то, поверьте мне, наши потомки нас будут точно проклинать. Они нам спасибо не скажут, и мы не имеем права переложить вот эти проблемы на их плечи. Правильно. Наше поколение должно решить. Мы должны решить эти проблемы, имея все на то возможности. Над нами сегодня Анша, только Анша и Хишабута, других сил пока еще нету, и дай Бог, чтобы не было, но может время утечь, и потом станет поздно решить какой-то вопрос. Нельзя не упускать ни секунды, я думаю, и нужно приводить в порядок все, что было или запущено, или как-то не усмотрено. Говорили на встрече и о других вопросах. Инициативная группа, отметил Беслан Кварчия, обращаясь к главе района, предложила поставить памятник первому жителю Галат-Лабгауну Кецба и просит рассмотреть этот вопрос, чтобы определиться с выбором места для установки монумента. У нас есть, появилась инициативная группа, есть такое желание, если вы не возражаете, в городе Гал подберите место. Мы хотим нашими силами, нашими ресурсами построить памятник основателю Гала Лабгауну Кецба. Вообще мы всегда должны помнить историю, чтить, любить и уважать. Я думаю, это будет правильно перед поколениями, если вы нас поддержите. От вас требуется только выделение места. После расширенного заседания члены Общественной палаты вместе с Константином Пилия посетили туристические объекты района – Перепадную ГЭС и Галское водохранилище. Затем делегация направилась на контрольно-пропускной пункт Ингур, после чего на самую крупную гидроэлектростанцию на Кавказе – Ингур-ГЭС. Для членов Общественной палаты директор Ингур-ГЭС Леван Мибония провел экскурсию, где отдельно остановился у каждого участка, начиная с главного щита управления. Подробно рассказал и показал принципы работы станции на схеме, показывая детально каждый объект. Анжела Убилава, Илона Микава, Бату Библая, Борис Цацуа, Кал Медиа.